здесь был, ну как всегда у нас при коммунизме любят церковь превращать в планетарий и все такое прочее. Ну здесь похожая ситуация была. Значит, вот исторически как было сложно, что в 1880 году построили вот это вот сооружение, можно так сказать. Вообще, я считаю, что это архитектурный памятник, который надо просто охранять. И в то состоянии, в котором сейчас он находится, ну, это на самом деле не очень хорошее состояние. Потому что в 1880 году однажды граф, по-моему, Храповицкий как раз, в честь него и назвали дачу Храповицких, он поехал в Европу. И увидев в Германии вот эти замки, эти старинные красивые замки с башнями, с бойницами со всеми, он такой говорит, почему такого в России нет? Это же такая красота, это великолепно просто. И что он делает? Он заказывает у архитектора Бойцова, он Бойцов, здесь в России построить себе усадьбу. Ребята, вы не поверите, здесь в 1880 году были настоящие фонтаны, не хуже фонтанов, которые были ну, в Европе, в Германии, в той же самой большой дворец. Версаль. Версаль, да. Фонтаны здесь были просто настолько знаменитые, что ну, они были, славились и сюда приезжали специально. Значит, потом, ну, конечно, там всякая наша эта революция и всякая прочая эта ерунда. Это коммунисты наши, там, что все это будет пороховой склад, как не взорвался, очень странно. И в конечном счете, это после пожара, здесь даже больница, по-моему, была, после пожара оно пришло в такой упадок, что восстановить уже просто сил не хватает. Государство не уделяет деньги. Ну, это теперь в таком, знаешь, состоянии осталось, в котором мы сейчас будем наблюдать. И единственное, что кто, ну, как бы немножко воссоздает это, облик этого замка, это энтузиасты, которые берут тут кирпич, покупают на стройках, это будет видно там дальше такой, знаешь, раньше другой кирпич использовали, а здесь такие будет видно, заложены красным кирпичом, большие фрагменты восстановлены. И то, что утеряли такой пруд при, ну, как мы сейчас уже знаем, там, средневековье, да, это был, ну, такое, в общем-то, инженерное даже сооружение, которое не только включало в себя такую, ну, инженерную мысль, но в то же время это и ландшафтный дизайн, то, что мы сейчас называем, это такие вещи, которые сейчас мы разбили на много-много разных категорий. Раньше это было все одно. Вот это был фонтан. Сейчас от фонтана остался только пруд. Спасибо. Здесь использовано столько архитектурных элементов, это я вот сейчас уже смотрю, от средневековья. То есть это, естественно, это эклектика, это стилизация, но она очень профессионально сделана. Форма башен, форма вот окон, вот это вот сводчатое такое окно, это вообще чисто готический такой элемент. То есть это можно здание отнести к такому направлению неоготика. Самое будет правильное, наверное. Здесь очень много вот этих стилистических таких моментов, характерных именно для того времени. Естественно, архитектор, когда проектировал это здание, естественно, он все это учел. Он очень досконально изучал. Кстати, насчет архитектора, его имя незаслуженно забыто. Вообще просто исчезло, можно сказать, со страниц истории. А дело в том, что он так много построил зданий в Москве, что мы просто даже о них не знаем. Я сейчас на память не скажу, какие это здания, но он в очень многих проектах участвовал. В очень многих проектах участвовал и много где приложил свою руку. А как его фамилия? Не буду врать, он Бойцов. Вот немножко могу путать. Я помню, что много времени оно экспозицию туда-сюда делает.
очень долгий период это здание находилось в таком паденческом состоянии. Его восстанавливать никто не хочет. Потому что это безумные баблосы нужны. Поэтому, в общем-то, оно заросло деревьями такими. И если сейчас посреднить, то, в общем-то, они разрушат это здание очень просто. Как Росток прорубает асфальт, точно так же они здесь. Которые носят кирпичи, они разве не... Ну, они, понимаешь, вот видишь, как они носят кирпичи, они закладывают, чтобы туда не залезали наркоманы, там, фашисты, кого они еще боятся. Вот кого не боятся, от того они и закрывают. Этот же самый кирпич можно было бы использовать для восстановления этого архитектурного сооружения. Здесь был балкон. Причем балкон, на самом деле, в готических этих сооружениях, Это вот здесь, да? исторических, да, он вообще очень большую роль играл. Потому что когда проводились всякие баллы, там, это было такое, знаешь, артефактное место, на котором люди собирались на самом деле. Я даже не знаю, вот хотел бы ли я, чтобы восстановили бы этот замок, или он окончательно разрушился, я не знаю, честно вам скажу. Вот кусок черепицы, который вот единственное осталось, можно увидеть только вот на той башенке, где сейчас растет береза. Остальное пытались тут, видите, покрыть этим оцинкованным листом, но это уже смотрится убого, потому что когда он был черепичный, ну это естественно было все по-другому. Угу. Здесь были перья. Плюс ко всему, этот вход оформлен немножко вниз, то есть защищен. Очень грустно смотреть на то, что перекосилась вот эта рана. Знаешь, как мало времени, чтобы здание впадническое. Хотя оно было, когда люди жили здесь, это здание было в адекватном состоянии. На самом деле, это, я считаю, клево. Вот то, что люди взяли вот так, да, решили воссоздать в России совершенно не характерный для ее вот этого стиля. Так вот взяли и воссоздали такой не вписывающийся с одной стороны архитектурное сооружение такое, да, но в то же время оно именно из-за этого стало уникальным. Все, входа нет никакого, да? Сейчас внутрь зайдем. А где? Вон там. Тут много где закрыли, но там есть лазы на самом деле. Пойдем. Сейчас зайдем. Мы именно этим занимаемся. Слушай, так здесь еще плитка-то осталась. Ё, так это вообще, слушайте, ребята, это плитка та самая. Нет, это не та самая. Не та самая, правда? С техникума. Заменили? А давно ты не знаешь? 40 лет назад.